О, Господь, именем Иисуса, мы так любим Тебя. Мы так славим Тебя. Мы обожаем Тебя за Твою милость. Спасибо, что Ты покрываешь нас любовью Твоей. Мы благодарим Тебя, Господь, что Твоя милость простирается к нам. Ты чудный Бог, Ты бесподобный Отец, Ты любящий, Ты милующий. Мы любим, мы славим, мы поклоняемся Тебе. Мы склоняемся низко перед Твоим величием. А Ты служи нам. Открой нам глаза, чтобы мы видели то, как Ты видишь. И особенно те, которые призваны на этом месте. Помоги нам всем войти в это призвание и явить славу Твою. Ты говоришь, что когда время пришло, Ты явил Иисуса и Иоанна Крестителя, Ты явил их Израилю. Господь готов нас, чтобы мы были проявленными для своего поколения, для своей земли. Чтобы земля услышала и приняла эту благодать, которую Ты посылаешь через нас. Господь, говори нам сегодня. Мы просим об этом во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. У нас месяц в группе 12, это место утверждения в духе веры и молитвы. Мы имеем группы, домашние группы и так далее. По последним подсчетам около 3000 домашних групп в церкви. И, между прочим, после годовщины, по-моему, это первое мое служение, по-моему, такое нормальное в церкви, да? Так что поздравляем. Вот. И в этом месяце будем говорить о том, как утверждать Царство Божие через веру и через молитву. Через молитву и через веру. Чтобы мы передали это людям, домашняя группа и церкви. Церковь – это место утверждения Царства Божия. Люди через веру и молитвы. Без молитвы, друзья, вообще ничего нельзя делать. Честно говоря, молитва есть дыхание Бога для человека. Молитва есть дыхание верующего. Молитва должна быть как наше дыхание. Мы должны разговаривать с Господом каждый раз. С утра, ночью, днем. Молитва должна быть как наша сама жизнь. Это не в количестве молитва даже проблема. 3 часа, 2 часа, час. Но важно, чтобы она была образом жизни. Чтобы она стала как мостиком, через который мы общаемся с любящим Богом. Однако, если не будет дисциплины в молитве, если в молитве не будет установлен регламент или режим, плод возьмет свое. Кто слышал здесь в воскресенье было свидетельство из мертвых? Когда такие вещи, такие свидетельства мы слушаем, когда такие вещи происходят, друзья, тогда ты начинаешь понимать, что вообще-то плод только мешает и все. Плод только мешает. Плод только мешает. Когда ты видишь твоя плод на полу, и твой дух идет, и ты чувствуешь, что это не только твой дух, это ты. Ты, это то, кто внутри, и это то, кто вышел из тела. Тогда ты начинаешь видеть, что стоит любыми средствами заседать прежде всего внутреннего человека. Кому-то сейчас Господь пломбирует зубы. И вы это чувствуете. Положите руку на себя, боли сейчас в зубы, но на самом деле Господь сделает по пломбу вам. Положите руку, именем Иисуса. Будьте исцелены. Господь сделает это чудным образом, твоим духом. Поставь эту пломбу во имя Иисуса. Вот, короче, то, что нужно заседать, прежде всего, это внутренний человек. Извините, Дух Святой опять меня перебивает. Есть кто-то, кто молится за исцеление от туберкулеза. Туберкулез в зале. Да. Пожалуйста, именем Иисуса, поднимите эту руку вверх. Именем Иисуса, я постанавливаю помазание Божье, чтобы пришло на вас. Чтобы не только вы исцелились, но чтобы через вас, через вашу руку, это помазание освободило и поражало всякую такую болезнь, где бы они не были.
и принесли избавление и освобождение. Во имя Иисуса. Now, есть другой человек. Извините, я просто... А ты проповедовал, но вот так Дух Святой ведет. У вас проблема, не бойтесь только, начальная стадия рака горла. И вы не можете сами объяснить, что происходит. Вроде бы пищи проходят, но уже неудобно. И вы видите, что что-то распространяется, это боль и так далее. Она как бы в горло, и она приходит на легкие у вас, она занимает рот ваш тоже, уже распространяется там. Но положите руку на себя, держите себя, если это вы, это чувствуете, что это вас. Это исцеление сейчас к вам придет. А вот именно однажды вот так Бог тоже исцелил одну нашу сестру, вот о котором мы говорили сегодня. Галина, которая вышла замуж за этого Дима в Германии. Вот как раз она переживала. И как раз у нее только то же самое было, я не знаю, 2-3 года тому, 3 или 4 года тому назад. И она только что была, оказывается, у врача. И пришла огорченная, что я уже никогда не буду петь. Опухоль обнаружили маленький и говорили, что это рак горла. И она сидела там возле пульта. И Бог дал это слово. До сих пор она не только нормальная, она поет. Она пела прошлой годовщине, кто ее помнит. Кассеты ее продается. Я ее только что видел нормально. Бог это сделает для вас также. Именем Иисуса мы аннулируем эту угрозу и постанавливаем исцеление и здоровье во имя Иисуса Христа. Аминь. Слушайте, чтобы быть сильным во внутреннем человеке, нам надо два оружия. Молитва и вера в Бога. Вера в Бога. Без веры вообще нельзя угодить Богу. Откуда вера приходит? Вера приходит от слышания Слова Божьего. По мере откровения Бога, которое мы получаем из Слова, тем больше вера наша укрепляется. По мере того, как мы видим Божье действие, тем больше вера наша укрепляется. Но больше того, вера приходит и укрепляется по мере нашего общения с Отцом. Не просто молиться, потому что это проблема нас, верующих, харизматов, пятидесятников. Мы превратили молитву в религиозный обряд. То, что нужно делать каждый день. Отработал сейчас, отработал 2 часа и идем дальше. Это ошибка. И это, извините, даже заблуждение маленькое. Прежде всего, для чего предназначена молитва? Послушайте. Молитва, прежде всего, это средство общения с Богом. Молитва позволяет мне общаться с тем, кого я люблю. Она дает мне возможность. Допустим, это Бог, Бог Отец, а я его сын. Молитва позволяет мне, во-первых, полагаться на него, высказать ему, насколько я без него не могу, насколько я слаб и немощ без него. И я говорю, прихожу перед молитвой. Сначала мы приходим перед Богом молитвы, сначала немощи. Приходим в трону благодати, чтобы благодарить его, может быть, поклоняться ему. Вы помните, Матфея 6 глава 9 стих, «Отче наш, сущий на небеса». Я сначала поклоняюсь ему. Отче, ты добрый Бог, ты мой Бог. Я признаю тебя, я поклоняюсь тебе. Сущий на небеса, да святится имя Твое. Я превозношу, то есть я общаюсь с Богом. Я говорю вам, что я молюсь, но эта молитва звучит так. Как я делаю каждый день? Я молюсь, Махасаката. Я вижу себя, я представляю себе Бога, и я иду к Нему. Я не стою на колени вот так, но в сердце вот так я стою на колени. Я сокрушаюсь прежде всего. Если нет сокрушения в молитве, вы ожесточитесь. И все превратится в религию. Сухую религию. И не будет сила в вашей молитве. Это будет отработка. Если нет сокрушения, не потеряйте сокрушенности. Это я умоляю вас. Если даже, я же пишу книгу, как быть пастором без слез.
Но вот, единственное место, и обыкновенное место, где должна быть плачь и слезы, должна быть норма для вас, это должно быть это вот место молитвы. Это. Даже если слезы нет физически, но чтобы ваше сердце сокрушилось. Самые сильные молитвы, это те молитвы, которые сопровождаются сокрушенным духом и сердцем. Это не забудьте это. И поэтому, когда я прихожу перед Богом каждый день, я сначала просто позволяю Ему расплавить мое сердце, мой дух. И шакатарабако сокотея. И это для меня не молитва, как мы просим, но это для меня поклонение. Понимаете меня? И сакатобория. Я превозношу. Я поклоняюсь. Либо в духе, либо на языках. Я стою перед тобой, либо пением иногда. И это продолжится, может, час или 2 часа. Обычно я вот так поклоняюсь и общаюсь. Мне не хочется уже не просить ни о чем. Вот я это делаю определенное время. Что я делаю? Я не молюсь. Но мы используем слово молитва, что я молюсь, но на самом деле я строю отношения. Я общаюсь с ним. И я позволяю ему смягчить меня. Менять меня. Смягчить мой дух, мой характер, мое сердце. Я начинаю вспоминать его благости ко мне. Как он меня простил, когда я обижал его или разочаровал его. Как он меня вытащил и спас, когда я потерян был. Как я не слушался ему много раз. Это позволяет мне знать, за что благодарить. Как он доверил мне быть пастором такой церкви. Как он вспоминайте его благости, семью и так далее. Вот это позволяет ваше сердце смягчаться. И вот это есть общение прежде всего. Представьте себе, если вы придете к жене, вы же должны иметь общение с женой. И вы сразу приходите, и так, официально только вы... вообще-то в нормальные отношения официозности не должно быть. Вот, иногда мы позволяем себе это официозности именно в дух, в общении с Богом. Мы пришли и пошли дальше. Именно вот, я вам скажу, именно тогда, когда я вот так просто общаюсь, хожу вокруг него, общаюсь с ним, именно тогда он больше и чаще всего говорит мне и позволяет мне видеть, что мне делать дальше. Открывает мои глаза видеть некоторые вещи. Чтобы знать, как делать, чтобы не делать, чтобы захватить мою землю для него. Общение, молитва это прежде всего общение с Отцом. Отче наш. Сущий на небесах. Это первый урок. Молитва – это общение. И хотя я уже молился 3 часа с утра, или 2 часа с утра, или 4 часа, или 5 часов с утра, но в течение дня это общение продолжается. Я вижу его возле себя. Стараюсь его представить. Стараюсь принять его прикосновение. Говорить ему. Не только в воздухе. Видите, вот что он здесь. Вот это общение укрепляет вашу веру больше, чем все остальные вещи. Это, во-первых, что касается молитвы. И, во-вторых, что касается молитвы. Молитва требует дисциплины. Я вам скажу, если вы не будете дисциплинировать себя, это как спортсмены, не получится. У вас на энтузиазме и на шару первый год максимум вас хватит, но 2 года. Если вы самый крепкий, такой, у вас самая большая ревность. Обычно люди, они хотят молиться сами по себе только первые полгода в Боге. Потом остальное время то спешишь, поэтому нужна дисциплина. И в чем эта дисциплина должна выражаться? Допустим, у меня было легче это все, когда я только был с женой. Мы были мужем и женой, она меня не мешает, когда она же духовная. Знаешь, что я молюсь, она мне не мешает и так далее. Я могу молиться тогда 2 часа, 3 часа, 4 часа. Я даже вставал ночью. Что я делаю? Я могу делать. Даже когда у нас был 1 ребенок, то же самое, ничего страшного. Я мог.
Но теперь, когда у меня 3 детей, даже 2, у меня полностью график. Даже с первого уже начал сбиться все. Ну, как это сказать? Уже начал все сбить, все мои, ну, как я нарабатывал это раньше. А если ты не хочешь потерять семью и детей, не дай Бог, что твои дети прибегают к тебе, а ты говоришь, я молюсь, иди отсюда. Тогда он начинает чувствовать осуждение, что как это из-за Бога я теряю, у меня нет отца, то я начинаю ненависть к Богу. Поэтому, короче, приходится взять, ну, внимание. И, короче, вот, последние 2-3 года, это у меня целый кошмар, именно что касается моих личных отношений. И почему я решил более практически такие проповеди делать? Я понял, что люди все мои проповеди слушают, но не знают, как практически применять. Поэтому я теперь практически, чтобы просто рассказывать, как я выхожу с этих ситуаций, чтобы вы, потому что у вас, наверное, тоже такие ситуации. Но я раньше просто проповедовал и полагался на то, что, ну, каждый человек, ну, примет выводы или какие-то решения. Но оказывается, надо иногда поделиться примером. Поэтому многие годы что я делал? Я вставал ночью, где-то 2 часа, звук до 4 молился, или до 5. Или, а потом я начал вставать 5 часов, ну, по-разному пробовал. Но потому что должна быть дисциплина. Если не будет стабильной дисциплины, я чувствовал, я видел, когда я горел когда-то, а потом как я, ну, не получил, то звонка с утра, а потому что я заметил, что когда я ждал, чтобы спал до 7, а потом думал, что я буду с 7 или с 9 начинать молиться, именно тогда все звонки начинают поступать. Они удобно, я такой человек, что я не могу говорить, но меня нету или что-нибудь. То есть, ну, то есть тяжело. Или именно тогда, а когда ребенок начал вообще в детский сад или куда-то, ну, неудобно. Я знаю, что мне нужно молиться, а жена бегает в кухне, ребенок одевает и так далее. Надо же хотя бы что-нибудь помогать, что-то хотя бы подать рубашку или одеть, или что-нибудь. Ну, понимаете, да? А ты говоришь, я молюсь, значит, я не буду помогать жене. Проблемы нарываются. То есть надо как-то, то есть дисциплину, планировать это все. И что, поэтому каждый должен найти себя, дисциплинировать себя на какое-то удобное такое время, чтобы можно, ну, как вам сказать, чтобы ваша молитва не страдала, ваша семья не страдала, но нужна дисциплина. Либо это ночью, либо в настоящее время я обнаружил, что ночью у меня уже не получается. Вы знаете почему? Потому что я иду спать только в 1 или 2 часа, а раньше я вставал в 2 часа. Уже не получается, потому что я только что лег спать. И теперь, вы знаете, слава Богу, мне врачи сказали, что у меня кислород не хватает. И говорят, надо ходить на природу. Вы знаете, это оказывается спасение для меня. Знаете почему? Потому что я наконец-то нашел ответ. Где и как каждый день уединяться. Я просто себя иду, в это любое время. С утра, ну, любое время утром, когда я чувствую с утра, я иду себе по городу или в парк, чтобы попасть в парк, надо 30 минут ходить. Поэтому это время молитвы. 30 минут туда, 30 минут, это уже час, туда-обратно, я молюсь все время. А там, я тоже в парке, я там хожу и молюсь. И, между прочим, я сталкивался с некоторыми членами церкви, правоверующих, Божьих. Иногда они, конечно, портят это дело, но ничего. Я не надо было это сказать, а то подумал, что мы уже больше не подойдем, пастор. Но, короче, вот, это есть выход. Я беру с собой Библию, парка, тебя мало знает или никто не знает, читаешь и так далее. Но должна быть дисциплина, я это понял. Если не будет дисциплина, это нет более страшная вещь. Вот когда я был в университете, у меня была такая проблема, основная. Это то, что я мог молиться иногда много, ну, неделю так продержался хорошо. А потом в следующей неделе, ну, фиаско и все. Моя кого-то тоже это.
Ну или хотя бы месяц, 2 месяца. Ну дайте полгода, она еще отлично спродержался. А потом, следующий месяц, то не получается еще. То есть я вот так, постоянно, то в благодати, то в полу, то в благодати, то в полу, то на полу, то в благодати, то. И потом я понял, что если не будет серьезная и строгая дисциплина, ничего не получится. Вот молитва и эффективная молитва требует вот такая дисциплина. Но, заметьте себе, несмотря на это, какая бы у вас дисциплина не была, иногда Бог будет допускать, что бы вы ни делали, ничего не получится. Будут такие дни, хотя бы один день такой в году будет. Когда ты планируешь, ты знаешь, что тебе надо делать, но не вышло и все. Но что-то там в семье произошло, или что-то, ты куда-то уехал, или что-то. Но что-то... Вы знаете, почему так бывает? И потом, в этот день, когда именно не получилось, Бог иногда дает тебе больше помазания, больше благодати, чем те дни, когда ты молишься хорошо. Вы знаете, почему так? Чтобы мы никогда не начали полагаться на молитвы наши, как на средство или источник, то, что, благодаря тому, чего Бог работает. Наша вера никогда не должна быть ни на нашей молитве и ни на наши усилия. Усилия наши мы это делаем, потому что это наша жизнь. Но иногда, если это не получится у тебя, иногда сам Бог блокирует дорогу. Сначала я начинал себя просто казнить из-за этого. Просто себя пинать. Ну, а потом я понял, что, наверное, сам Бог это допускает. А потом уже понял, почему. Знаете почему? Потому что я таким образом начинал полагаться на свои дела, что я молюсь или много, или что-то такое. А Бог хочет, чтобы я только полагался на Него. И даже когда не получается у меня не молиться ничего, чтобы я мог просто в это время довериться Ему. И вера это больше сделает, потому что мы доверяем Ему. Ты видишь, Господь, я не молился сегодня. Но ты не должен делать никакое чудо. Но ты не сделаешь, потому что я не молился, но не получилось. Получается, что, я получается как робот. Значит, ты нажал на кнопку, тогда я начинаю действовать. Не, Бог не робот. Бог говорит, ты это не делал, а я же остался Богом. И я же понимаю, что ты не получилось тебе. Поэтому ты доверься мне, что я все равно буду действовать. Не твои посты действуют. Не твои молитвы исцеляют. Не твои то, что ты это делаешь по 2-3 часа, это делаешь, чтобы благодать пришла. А эта благодать приходит, и результаты только потому, что я есть. Когда ты это делаешь, я смогу читать больше. Когда ты стабильный в этом, когда у тебя есть дисциплина, я смогу постоянно через тебя течь. Но даже когда ничего не получается, доверься мне, то я все равно благой Бог. Что я все равно люблю и хочу помочь. И что я все равно хочу дотронуться до тебя. Вот это наша вера в Бога. Вот откуда вера приходит. Молитва и вера. Молитва все нужно, чтобы Бог начинает действовать. Но больше нужна вера в Него. Что мы доверяем тебе, Господь. Только ты можешь. Если я буду молиться, и буду поститься, и буду все делать, а Бог не появится, хана мне и мои молитвы. Хана. Абсолютно, я беспомощный человек. Я бедный человек. Если он не появится, если он не придет. Поэтому я полагаюсь на Него. Когда я даже молюсь и пашусь, и уединяюсь, больше, тогда я больше всего моя переживания. Что Господь, я еще больше ощутил Его доверять, потому что можно успокоиться. Я же уже молился. Я же уже постился. Значит, что-то сейчас будет. А именно тогда вообще Бог может. Вера в Него. Полагание на Него. Полагающийся на Него никогда не будет постижен. Именно веруя, полагающий на Него.
on ne bude pastation. Ni daje mola shi sayemo. Sai ka Buddhist mola sayemo. Magami no Islamist si mola sayemo. Vot no palagayu shi sananevo. Ni bude pastation. Ukavota shika rastiot izatovo shotoje zube problema zubame libo vervale libo shota uvas narev ili nashala apuhat vaše to samé pravo je shiko imenem Isusa как бы upuho такой положите руку там именем Иисуса я запрещаю эту опухоль в щеку и я постанавливаю исцеление и здоровье прямо сейчас именем Иисуса Христа. Аминь. Вера в Бога так важна, друзья. Бог очень, чтобы мы могли полагаться на Него. И молитвы, самая главная молитва – это вера. Написано, откройте то, что мы уже все знаем, постоянно цитируем. Евреям 11 глава. Я же еще никакое место Писания не цитировал, да? Интересно. А, Луки, я так и не читал, да? Но ничего, бывает. Вот Матфея здесь написано, вера же есть осуществлена ожидаемого и уверенность в невидимом, в ней свидетельствованы древние. Верою познаем, что веки устроены Словом Божьим, так что из невидимого произошли видимое. Верою познаем. Верою познаем. Что? Послушайте сюда. Верою знаем. Познаем. Это второй стих. Слушайте сюда. Когда я прихожу в молитве, самое главное это вера. Сначала верою я должен познать, что Бог передо мной. Верою я должен познать, увидеть Его невидимого. Вот самое главное молитва. Верою это, что Он есть здесь. Прикасаться к Нему верою. Дотронуться до Него. Вот это самое главное. Верою познаем, что есть. Верою из невидимого видим. Познаем. Знаешь, что будет. Вот это познание заранее, когда ты еще не видишь, это и есть вера. Ты знаешь, что если я попрошу, я получу, я увижу, будет результат. Вот это и есть вера. Кто-то говорит, а вера, я не чувствую, я не... Вот, знай, познавай заранее, что я сейчас буду молиться, или я сейчас буду просить. Не сама молитва важна, а вера молитва. А что такое вера? Познание заранее, что я знаю, уверенность невидимом. Уверенность невидимом. Вот это вера, что я знаю, что Он там, а сейчас я Его не вижу. Этого Бог посчитает. Он чтит вот этот такой подход. Что Он меня не видит, а Он уже благодарит меня, что я здесь. Он меня не чувствует, еще помазание, но Он уже видит меня. Бог-то видит твой духовный вид, что ты видишь Его или нет. Он уже меня видит. Тогда Бог посчитает тебя и приходит и отвечает. И я тоже одно вам скажу. Когда я езжу на конференции, особенно за рубежом, очень многие разные духовные состояния я вижу. Я сталкиваюсь с духовным миром очень часто. Но вы знаете, что мне дает победу? Когда меня уже представляют, как только что я выхожу на сцену, духом веры, это с 95-го года Бог мне дал эту победу. Когда я, после того, как я встретился с Т.Л. Осборном первый раз, я написал эту книгу, да, но попозже. Вот, я духом веры мог видеть Иисуса, как Он стоит за мной. Или как Он со мной поднялся. И вот этим духом веры я вижу Иисуса здесь. Вот как Он сейчас стоит, я же Его не вижу. Да? Я впереди смотрю.
Но я вижу, что он там. Представьте себе, что кто-то вам сидит рядом с вами, сзади вами. Это все равно есть, как Иисус. Я верую, вижу, как Иисус поднялся на сцену со мной. И все время, когда я проповедую, я вижу, как Он стоит за мной и говорит. Он мне дает мне вдохновение сказать. И эта вера позволяет Богу прийти. Потому что я верю, я его не вижу, но я верю. Поэтому он сказал, блаженный того, кто не видит, но уже уверовал. Потому что всякое время, когда ты не видишь и веришь, Бог посылает благословение, блаженство. Потому что вера это то, что его радует. Поэтому он говорит, без веры нельзя угодить ему. То есть, когда у вас есть вера, это двигает руку Божью. Давайте сейчас представим себе, что Бог перед нами верою. Прикоснется к Нему верою. И будем молиться сейчас. Теперь ваша молитва сейчас не просто какая-то, общайтесь сначала с Ним, поблагодарите Его за то, что Его кровь ощущает вас, за то, что Он есть там для вас. Сокрушайтесь перед Ним смирением. Все эти пункты, которые мы говорили. Увидьте Его и прикоснитесь, дотроньтесь до Него. И позвольте, чтобы не просто воздух вы молитесь, а вот Ему конкретно, вот личность. А потом просите, какие желания у вас есть, какие просьбы, какие нужды, какие проблемы. Просите у Него. Ваше плечо исцеляется, дорогая. Если у вас есть какая-то земля, которую Господь вам дает, какое-то призвание, которое Господь вам дает, возьмите сейчас это верою, принесите перед Богом молитвы. Потому что через веру и молитву мы утверждаем Его царство. Мы говорим, Господь, двигайся через меня, твори через меня. Отец, мы благодарим, что Ты здесь. Ты со мной, Ты с нами всем. Спасибо, что Ты отвечаешь на вопросы и на молитвы этих всех людей. Спасибо, что мы не просто молимся в воздух. Ты здесь с нами. Мы любим Тебя, мы превозносим Тебя. Мы обожаем, возвеличиваем Тебя. Господь, служи всем Твоим детям сегодня. Восполни все их потребности и нужды. Это проблема в колене, я запрещаю. И эти кости я повелевал восстановиться, прийти на место. И полностью исцелиться во имя Иисуса. Спасибо, Господи, за то, что Ты учил нас сегодня. Это проблема в желудке. Я молюсь, Господь, за полное исцеление. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Спасибо. Будь превознесен. Будь возвеличен. Аминь.